Изя хороший, Изя любит, когда его пылесосят. Он очень хороший. Вообще Изя... Еще больше. Оборотиков? На все. Не будем пугать. Хватит? Я думаю, достаточно. Изя лучший, Изя красавчик, Изя супермен, Изя малыш, шерстяной такой, красивый, не боится ничего. В этом у Пупсу 21 апреля было 4 месяца. О, так он вообще такой уже свойский Пупс. Красивый, Изя хороший, мама тебя любит. Малыш. Хороший. А то ты шерстяной такой, потом всю еду с тобой кушать надо. Приправочка наша. Изя симпатюля. И наполовину есть. Я сильно на максимум не брала. Мой хороший. А живот ему попылесосить. Когда ты должен, если приучиться уже. Ой, ты хорошенький такой. Чтоб тебя помыли, рано еще. Посушили, фена боится до ужаса. Красавчик такой.